Хотите приобрести хороший и качественный камин по доступной цене? Но какой компании можно доверять? Где купить действительно качественную продукцию? Выбор очевиден. Представляем вам Гранд Камин. Который все-таки большое количество еще у нас населения хочет прийти, пощупать, посмотреть. Ну, можно сказать, 50 на 50. Есть заказы с интернета, которые люди не ездят, не смотрят, не выбирают. Они посмотрели в интернете, посмотрели наши видеообзоры и оформляют заказ, то есть экономя время. Некоторые приезжают, смотрят, потому что, вот, допустим, 5D камин, его мы красоту передать прямо на видео мы не можем. То есть все равно 5D камин, он требует внимания именно вот зрительного. Тут надо смотреть именно как он расположен, тут нет стекла, он встраивается в нишу, то есть смотрится очень красиво, богато, как настоящий огонь, но тут технология 5D, то есть это технология ноу-хау на рынке, где мы видим пламя как живое, как настоящее, но это проецируется сверху под углом вниз, и получается у нас вот такая вот красота.